Но мы все верили в успех, мы верили в победу. Но дорогу, естественно, носили предыдущие, поэтому мы дошли до этого. Я хочу поблагодарить всех наших друзей, которые участвовали в этом деле, которые отнеслись с пониманием, которые уважают нас, уважают вас, уважают людей, которые вставали вот так у нас в атаку на могиле под пулеметным огнем, уважают людей, которые отбивали 32-й блокпост, Помнят и уважают людей, которые штурмовали Луганск, то в аэропорту 10 дней, пацаны, помнят, солдат у нас лежал бы, 200 не могли забрать. Все про это помнят и уважают этих лосов. Помнят Донецкий аэропорт, Яловайск, Хрящеватая, Роскошная. Помнят и уважают, вот Миша Лев стоит здесь, он прекрасно помнит, как противотанковые мины на грунт ставили, когда танки пошли российские. И, кстати, один танк был подорван той миной, которую установил старший прапорщик Михалю, он же ЛЭП. Поэтому я всегда говорю, что я горжусь тем, что в трудную минуту мне выпала честь командовать такими людьми, идти с вами в бой, быть под пулями, под обстрелами. К сожалению, 13 человек у нас погибло уже около 200 раненых разной степени тяжести. Но в любом случае они остановились, но дальше будем посмотреть, как мы это сделаем.